Всем здравствуйте! Мы сейчас с вами посмотрим, что стучит, гремит, на пороге стоит у вас. Стучит. Гремит. Еще больше приближается. Ну и как итог, на пороге что стоит у вас? На пороге стоит. Готовы? Давайте будем смотреть. Стучит будущее. Друг какой-то к вам идет. Поддержка, помощь, верность. Особенно касается, так, тут есть две у меня трактовки, касается вашего будущего. Карта звезды — это вообще про будущее. И у кого-то это состояние одиночества, да, у нас тут стоит одинокая такая башня, в которой появляется, скажем, друг, верный друг вашему сердцу. Это одна трактовка. Вторая трактовка: если тут у кого-то есть большие планы, связанные с какими-то государственными делами, работа, учеба, в виде собаки, здесь вам будет поддержка. Давайте расшифруем. Что-то к вам приближается. Карта звезды — это тоже приближается. Оно пока еще не здесь. Потому и стучит, наверное. Давайте посмотрим, о чем здесь у нас карты. Влюбленные, ну, чувствую. Девушки мои дорогие, ну здесь скорее действительно какая-то любовная тема по собаке. Это может быть знакомый человек, это может быть новый человек. Немного Ленорман по-другому выражается. Но то, что любовная тема, кто-то думает, вряд ли, не получается, как вы иногда пишете, да, там все сбывается, кроме мужчин. Ну, смотрите, по карте собака — это в любом случае это поддержка, это помощь, это, ну, здесь еще и карта Луны, может быть, о романтической встрече, свидании, так или иначе, поддержку вы здесь какую-то получите, у кого-то про любовь. Вот нельзя сказать по-другому, потому что у нас даже прорисована здесь собака, у нас десятка кубковая, считайте, да, 10 червей, а это как десятка кубковая, то есть не просто даже верность какая-то, вам идет тут какая-то возможность, какой-то шанс. Я не знаю, вот тех, у кого не происходит, хотя часто нам показывают, ну у кого-то таки, да, и происходит, но не у всех. Оно, собственно, понятно, общий расклад, не может у всех досконально до каждого моего слова проиграться. Ну а еще не ждите, чтобы на голову свалилось. Если что-то делаете в этом плане, да, если пытаетесь сами как-то завязать знакомство, общение, расширить круг своих знакомых, ну, шанс вам идет, это однозначно. Он приближается, скажем так, по карте звезды. Давайте посмотрим, что гремит. Так, тут у нас корабль, у нас тут, скорее всего, может проиграться рабочая тема, мощная поддержка какая-то, чья-то поддержка, подсказка какая-то, возможно, приезд какого-то, если не рабочая тема, приезд какого-то человека, но или движение. Вот часто карта якоря показывает нам действительно дела бытовые в обычной жизни или рабочие. Так вот, здесь начнется какое-то движение с подачи какого-то человека, который может это сделать, обладает силой, властью, харизмой, возможностями, каким-то образом другим. То есть тут вам идет какая-то поддержка, начнется какое-то движение. Давайте посмотрим конкретнее, что нам карты хотят сказать. Даже здесь в медведе у нас десятка крест, а это деловая, да, скажем, деловая, каждодневная какая-то жизнь. Давайте посмотрим, в чем это будет выражаться.
Ждите какого-то предложения. Вот то, что не получилось. Все, что я сказала про медведя, это так и есть. То, что не получилось, там, где вас или подставили, или подвели пятеркой мечей, там, где вы за что-то боролись. Но это в прошлом карты показывают. Там, где вы потерпели какую-то неудачу. Не помогли вам, не поддержали, неудачно складывались обстоятельства, не вовремя что-то произошло. Здесь будет какое-то восстановление. Здесь будет у нас стабильность какая-то, у кого-то может быть конкретно про финансы, про помощь, словом, делом, деньгами. Ждите известий. Это будут положительные известия. Ориентир там, где вы боролись в прошлом, за что-то вы боролись конкретно, карта прошлого, что-то вы хотели получить, но так трудно все было. А что же это? Ну, все-таки на известие. Давайте достанем, что это за известие, какого рода. Здесь обнуляется ситуация, выйдете из какого-то замкнутого круга. Вот не могли действовать, да, не могли развивать какую-то тему. Здесь идет обнуление. Вот известия будут что-то новое, новое какое-то предложение, новая какая-то возможность обнулиться. Относитесь к этому легче, проще. Вот не зря сказала легче, проще. Потому что тут есть какой-то прошлый опыт, который вас может настораживать. Я точно могу сказать, что вам это понравится. Кубковая дама, но прям всем сердцем заиграете. Это эмоции. Заиграют у вас эмоции. О, и пойдете чего-то достигать. Смотрите, какие у нас две дамы. Скорее всего, здесь не про знак зодиака, как обычно я говорю, подчеркиваю. Сначала затронет эмоционально вас, а это карта, когда добиваешься победы. Это карта победы, свои амбиции, свои желания. Вы будете в восторге, вот здесь вот в восторге будете от каких-то известий. Однозначно. То, из-за чего печалились, то, из-за чего переживали. Не могу более четко сказать сферу. Но радость вам тут обеспечена. Тут даже так, восторг, какой-то восторг. Хорошо, давайте посмотрим, что на пороге у вас стоит. Несмотря ни на что, карты здесь бури какие-то прошли, что-то не складывалось, что-то отрезалось, что-то закрывалось, что-то оставляется в прошлом. Карта говорит о переменах, из-за которых вы на данный момент переживаете и будете вплоть до момента, когда вы их увидите, когда вы их почувствуете. Давайте посмотрим, что это за перемены. Создание пары, создание семьи, договоренность, карта помириться с кем-то, сдвинуть с мертвой точки какие-то свои дела. Аисты, ну просто замечательнейшая карта, которая, ну здесь в окружении таких вот дел. Вот то, что было, то оставьте, то уже было. Здесь есть какое-то еще сомнение, несогласие, и тем не менее позади останутся какие-то тревоги, какие-то печали. Нам вылетела карта жреца, то здесь даже скорее всего как так предначертано. Карта высших сил в данном случае. Давайте посмотрим, чего коснутся эти перемены. Сила, активность, уверенность в себе. Здесь визит, то ли ваш куда-то, то ли к вам кого-то. Вот какое здесь начнется движение. Думаю, здесь о чем-то личном тоже может идти речь, хотя, как часто я и повторяю, мечевой мужчина может быть тот, с кем охлаждение было, но тут еще и карта косы, да, как закрытие какое-то, подвели какую-то черту, сделали какие-то выводы, а ну возьми все и поменяйся. Восприятие ваше будет хорошее, вы будете во всеоружии. В карте сила, движение какого-то мужчины к вам, давайте еще немного посмотрим. Мужчина меняет к вам свое отношение, меняет масть. Мужчина, который, как я уже и показывала, был в мечевой масти, вот здесь, опять же скажу, то ли в личном, то ли в каких-то других вопросах, он меняет масть на кубкового, то есть пойдет вам навстречу, остыл, не такой резкий, не такой грубый. Даже по кубковому королю, я бы сказала, подластится где-то, только вы такая здесь осторожно будете это все воспринимать, будете за этим приглядывать. Зачем пришел? Опять меня подвести?
Ждите известия, ждите сообщения. Что я здесь вам хочу сказать? Если не относитесь предвзято, вот когда появится этот человек, ну, конечно, все зависит от того, нужно вам это или не нужно, но не относитесь предвзято. Смотрите, кубковый у нас паш. Это значит очень приятные новости, очень приятное какое-то известие, сообщение. Еще не относитесь предвзято, потому что но если начнете где-то себя жалеть, вспоминать какие-то старые обиды, отшельник, колупаться в этой семерке мечевой, в каких-то обманах, каких-то подвохах, я сейчас говорю про личное, хотя может быть даже какая-то деловая сфера, как-то оно здесь переплетаться может. Да, если начнете колупаться, искать, то ну, не знаю, что из этого получится. Я по картам вижу, что человек как будто идет с открытой душой. Другое дело, если вам этого ничего не нужно, так, ну, наверное, тогда и не стоит это все. На пороге стоит конкретно мужчина. Почему здесь семерка мечей? Ну, потому что кто-то говорит, я уже поставила точку, а он однозначно к вам, однозначно, с каким-то предложением, с какой-то информацией увидеться, поговорить. Да, кто-то поставил точку и не хочет. Ну, значит, в таком случае не хотите, значит, это ваша жизнь, вам решать. Возможность у вас будет решить. И даже скажу, если кого-то в отставку посылаете, я даже не могу сказать, что прям очень так сильно болит сердце будет. Здесь сила и жрец, поддержка, вера, возможность. Но это еще не все здесь. Здесь может... Опять буду говорить, да, опять. Здесь может какой-то мужчина наряду с бывшим появиться какой-то другой человек. Просто прийти. Но если опять же будете искать подвох, вот все дело в том, что в отшельник смотрит на семерку мечей. В чем подвох, в чем обман? Хочешь меня обмануть, хочешь меня опять где-то, ну как бы, не ищите подвох. Дальше не буду развивать тему, потому что здесь десятка кубковая. Кто-то может помочь. И еще кое-что добавлю. Если это деловая сфера, вы должны знать, может быть, где-то у вас обломилось в одном месте, и люди, допустим, по мечевому королю могут вернуться, человек может вернуться к этой теме. Или, может быть, вы об этом думаете, да, но может быть какое-то другое предложение. Соглашайтесь. Если про личное каждый сам для себя решает, карты хорошие. Но если это и какое-то другое предложение, потому что кубковые, да, от души, от сердца предлагают, соглашайтесь. Тут это, если рабочая тема. Я не знаю, так или иначе, вас это приведет к состоянию достатка, стабильности, успокоения. То есть с пентакликом стоит здесь у нас пентаклевая дама. Что-то приятное, что-то хорошее. Хорошего.